для книги. Вот. Мы занимаемся ну да, графический дизайн, логотипы, все, что входит в графический дизайн. Ну и также увлекаемся каллиграфией и уже даже несколько лет пытаемся преподавать ее на частных курсах в Арты Я и в институте Байчука. У нас в два с половиной года. Получилось так, что мы преподавали, и есть уже наши студенты, с которыми мы продолжаем работать дальше над проектами. Ну, это о том, что, ну, что кириллица для многих из нас. Ну, вообще, если спросить любого человека, какая кириллица бывает в дизайне, всем сразу в голову приходит, либо это кириллица на каких-то бутылках пива ну Я сейчас так быстро очень пролесну. Ну, вы тут узнаете как бы устав, как бы полуустав. Ну, вот квас, например, да. Ну, все это очень такое ущербное, так